Аби із фетру не тільки зігрівають теплом, а й радують оком. Вони можуть бути як прикрасою, так і чудовим подарунком, наприклад, іграшкою. А як створити подібний шедевр із фетру, нам розповість майстер магазину біжутерії Монтпосіє Оксана Панькіна. Вітаю вас, Оксаночка! Що ми сьогодні будемо творити? Сьогодні ми створимо такого ось цікавого зайчика, ігрушку, який можна одягти на пальчик гратися. Что нам для этого нужно? Для, для работы нам необходима э, сама вот такая вот выкройка зайчика, фетр двух цветов, у меня такого лавандового цвета и белого, нитки мулине, ножнички, иголки, и для хвостика нам нужна будет такая пряжа, я думаю, что у дома у всех такая пряжа есть. Э, с чего мы начинаем нашу работу? Мы берем нашу выкройку прикладываем ее к фетру, прикрепляем и вырезаем. Нам нужно вырезать две беленькие заготовочки и две заготовочки фиолетового цвета. Прикрепили и начинаем вырезать. Наши выкройки готовы, теперь нам необходимо их сшить. Мы сиреневые оставляем внутри и сверху опять белый у нас должно получиться вот так. Теперь нам необходимо это все сшить. Мы берем нитку белую, иголочку. И сшиваем. Узелок мы прячем вовнутрь. аккуратно сшиваем. Как сшивать, мы уже знаем по предыдущему мастер-классу сова. Хочу обратить ваше внимание, что когда мы дошьем до ушек, мы каждое ушко сшиваем по отдельности. И шьем. Використовувати будь-які компонувати як і рожевий, так і фіолетовий, такі інші, які вам будуть подобатися, так і вам Доброго. і вашій дитині. Головне, що за допомогою такої іграшки ми можемо грати зі своїми дітками, так і придумувати якісь нові казочки. І це буде цікаво і дитині, і батькам. Наша заготовочка вже зшита. Так, вона Доброго. дуже має Так, тут ми внизу да, не шивалі, одягаємо на пальчик. Теперь нам необходимо сделать носик, глазки, усики и хвостик. Итак, приступаем. Мы берем ниточку розового цвета и будем делать носик. Мы аккуратно прячем ниточки вовнутрь, вот здесь, между фетром себе мысленно да, наметьте, где у нас будет носик. Но также можно нарисовать карандашиком простым. И мы шьем наш носик аккуратно. Здесь необходимо, чтобы иголочка попадала в первоначальное отверстие. Это именно первый стежок. А все инши можно уже... Да, все остальные, да, мы шьем, немножко отступая. иголочку мы немножко вот здесь прокручиваем, так как у нас ниточка сложена вдвое, и она немножко плохо через фетр проходит. С каждым разом мы здесь уменьшаем угол. Средний стежок мы иголочку вводим в серединку изделия. Делаем внутри можно узелок не делать, просто немножко вот так прошить один раз. Мы здесь в серединочке мысленно якобы да так делаем такой узелок. Мы затянули аккуратненько, выровняли. Если что здесь как у меня немножко можно спрятать. Берем ножнички и аккуратно отрезаем. І наш носик готов. Далі ми будемо робити очі, да. скільки я розумію, так? Да. З чого ми їх будемо робити? Якщо минулого разу ми робили, використовували е, бусини чорного кольору, то сьогодні. А сьогодні ми будемо робити наші глазки чорними нітками е, і будемо робити е, французький узілок. Як його робити? Давайте, пояснюйте нам, щоб ми знали. Ми, одеваємо, ми беремо чорну ніточку муліне. Я беру иголочку, да, аккуратно, так как иголка длинная, ее можно да, ввести через сюда и вовнутрь, чтобы не было видно узелка. Можно глазик да, нарисовать также себе карандашиком. Но ну, я беру, делаю так. Мы выводим иголку. И делаем сейчас французский узелок. Мы на нашу иголочку делаем несколько витков ниточки и выводим на ту сторону. И аккуратно протягиваем. Вот так у нас получился глазик. С этой стороны делаем то же самое. делаем три витка, но здесь мы уже выводим нашу ниточку во внутрь заготовки. Протягиваем иголочку, да, глазик у нас готов, здесь внутри мы закрепляем нашу ниточку аккуратненько. отрезаем наши глазки готовы мы сейчас делаем усы мы берем ниточку белого цвета завязываем узелочек да, отступая там 2-3 сантиметра мы завязываем узелок мы будет да это будет длина ус усиков да и берем и прошиваем вот мы прошили с этой стороны мы тоже делаем узелок он очень похож как на французский да но мы делаем просто петельку как воздушную иголочку протягиваем и как можно плотнее узелок к заготовочке Отрезаем. Наши усы уже готовы. Еще делаем два раза так. А теперь мы будем делать хвостик. Для хвостика нам необходима нитка, такая для вязания белая. Мы будем делать помпон такой, да? Мы берем ниточку и наматываем на пальчик но ну, чем больше э, намотано тем будет пышнее наш хвостик мы наматываем снимаем теперь нам необходимо здесь э, завязать да вы мне поможете да кать мы завяжем ниточкой мулине так. завязываем так крепко-крепко Привязываем да, на вузы. Так, Да, на узелочек. Отрезаем. Лишнюю ниточку мы тоже обрезаем. Разрезаем наши ниточки пополам. И формируем помпончик. И мы теперь формируем помпон. Да? У нас ниточки разной длины. Мы стараемся аккуратно вот так. Сделать однієї нее округлую форму, да? кругленькой формы. и выходит распушенный хвост. Да, и чтобы он еще больше распушился, мы берем ножнички, немножко вот так приоткрываем угу. и аккуратненько еще распушиваем его. Можно это сделать и иголкой? Можно и иголкой, да. И хвостик мы пришиваем к зайчику. Узелок прячем вовнутрь. Здесь поддеваем аккуратно. Пришиваем на расстоянии где-то полмиллиметра да, от края сюда, сюда, в центр. И пришиваем буквально 1 два стежка. Ниточки да, всегда прячем вовнутрь, потому что нам узел узелок негде сделать. А так мы внутри там крепим у нас не видно. Вот. Хвостик у нас пришит. Мы его также можем да, уже на изделие подровнять, если нам что-то да, лишнее не нравится. Мы его ровняем. Еще можно подрезать немножко вот так низ. Да, это уже за вкусом, да, чтобы, например, чтобы зайчик У мене ідея, да, чтобы щоб їм не тільки можна було играться, а ще можна було його поставити як декор. Все, наш зайчик готов. Іграшки із фетру виходять дуже затишними та яскравими, а головне безпечними. Створюйте шедеври своїми руками разом із нами. Побачимось.